Но у меня есть еще вопрос. Конкуренция в среде учеников или учителей – это хорошо или пагубно? Конкуренция, я думаю, что это здорово и классно. Послушайте, мы живем в реальности. Вот та реальность, которая эволюционирует, это банально, если бы не было конкуренции, мы с вами здесь не сидели. Мы — это миллионы лет эволюции, мы — это тысячи поколений наших наших предков, которые конкурировали. Знаете, если какой-то пещерный человек, возможно, не добыл этого мамонта и не отобрал лишнюю ногу, то, может быть, мой прадед и не был бы здесь, да, так же, как и ваш. Конкуренция — это нормально. Здоровая конкуренция важна.